Все, Настя, давай, начинаем. Да. Мотор! Поздороваться со зрителями. Всем привет, это наш канал Лина и Настя. Мы сегодня будем делать огромный костер. Меня хотя бы слышно? Да, слышно тебя, Настя. Хорошо. Ну, Настя, давай. И это наш подруга. Сейчас дальше, когда мы все. Так как ее можно делать. Деревянную дверь. И вот как видите, моя подруга Даша пошла зачем-то. Даша, нам нужны камни. Домашний костер. Игорь, смотри, мы даже камнями обкладываем. Вы с прохода сейчас можете поесть, да? Дети! Ачивмент гет. Что, дети? Я собираю больше, окей? У нас бежит кошечка. Можно помочь костру, у нас большие камни. Игорь! Давайте чуть еще на хулиганим, чуть-чуть. Хоть что-нибудь на хулиганим давай. Что? Вот прям что-нибудь на хулиганим. потом Игорь, мы вообще-то в YouTube снимаем. Не будешь мешать видео? Не буду вообще. Я сам руководитель хулиганства. Да. Или мне тебе стереть из клипа? Не надо Всё. стирать никого. Я здесь написано. А также подписывайтесь на наш канал с Линой, но и нашей. Даша слишком растечивая с камушками. С камушками расскажет, пока я палки ломаю. Настя, ой. Заработай Даша тоже. Смотри. Не, знаешь, как поворачивай. Поворачивай. Нет. В смысле, чтобы было видно все. Вот давай, смотри. Давай, поворачивай, как она идет. Да, именно вот так. Еще несколько камушков осталось. Уголь надо разломать, только что маленький кусок. Как бы его разбить? Вот так, что ли? Вот уголь. Что такое? Настя, а в конце расскажешь, как надо, знаешь, что сделать? Как его надо разжигать? В конце все так делают. Немного порошочка угольного, чтобы хорошо горело. Осталось только больше палок. Настя, а ты про ничего не забыла? А? Мы сорвали огромное дерево. И Настя рвет от него палки. Да, гигантское. Даша выбивается из сил, как лягушка в шкуре. Что ты придумала? Что это за слово вообще? Лягушка в шкуре? Но у лягушки, по-моему, нет шкуры. Шкура, это их зеленая. Да. Вот. А вы знаете, что уже 55, 57, 58? Кого? Времени видео. Стоп, мы снимаем только несколько секунд? Я не знаю, когда закончится видео. Покажи-ка. Мы снимаем 4 минуты. Достаточно хороший. У тебя так темно на телефоне? Да. Печально. Ой, ай. Но печально, все равно всех видно. Да. Даша прыгает со своей лягушачьей шкурой. Ой, Ломала много палок. Давай теперь найдем. уходим. Котик. Кыш-кыш-кыш-кыш. Куки, куки, куки. Куки, ням-ням, Я убежал. знала коту, чтобы я забила. Даже не надо. Что мне этого ломать? Не надо ее ломать.
У нас прогресс, мы снимаем уже 5 минут. YouTube пропускает часовые видеоролики, мы можем часами снимать. Настя, только не говори лишних слов, YouTube. Это все будут видеть. Ничего, не закрывай камеру. А тут и так не видно моего пальца. У кого-то есть уголь? Игорь, смотри, какой у нас кострище тут. Давайте следующую серию попозже снимем. Давайте. И всем удачи, всем пока. Следующая серия выйдет, когда мы наберем хотя бы 10 лайков. До свидания. Пока.